организаторами выставки «Мир стекла». И, конечно же, огромная признательность Министерству промышленности и торговли Российской Федерации, которая в значительной степени помогает нам в организации выставки «Мир стекла». Кстати, уважаемые коллеги, я только что получил приветствие из Министерства промышленности и торговли, с которым хочу вас ознакомиться. Уважаемые коллеги, от имени Министерства промышленности и торговли Российской Федерации я от себя лично приветствую участников и гостей 18-й международной выставки стеклопродукции технологии и технологии оборудования «Мир стекла-2016». А сейчас я хочу предоставить слово заместителю председателя Российского комитета ветеранов войны, вице-адмиралу Нищану Богату Рафаэловичу. Прошу вас. К секольной промышленности имеем отношение, казалось бы, какое, да? Армия, флот. Пришел адмирал, будет читать что-то про секольную промышленность. Прочитай то, что я в свое время написал. Президенту Союза России Осипу Виктору Ивановичу. Общероссийская общественная организация ветеранов, Российский Союз ветеранов, имеющий свои филиалы в 77 регионах Российской Федерации, с общим числом 4,5 миллиона членов, прекрасно осведомлена о вашей многотрудной деятельности. Все члены нашего союза, как бывшие военнослужащие всех видов и родов войск, в процессе своей службы имели отношение к выпускаемой вами продукции, такой как светотехническое стекло, медицинское, контейнерное, оптическое стекло, без которого не может функционировать целый ряд военной техники и вооружений. Всему вашему коллективу наша ветеранская благодарность и признательность. Прекрасно осознавая ваши трудности, наш Союз готов поддержать ваше патриотическое стремление вступления в Объединенный Народный Фронт. С пожеланиями терпения, дальнейших успехов и победы в предстоящей международной выставке 6 июня 2016 года, председатель Общероссийской общественной организации ветеранов, депутат Государственной Думы. Федерального собрания Российской Федерации генерал армии Моисеев Михаил Алексеевич. Уважаемые друзья, уважаемые коллеги, еще раз поздравляю вас с открытием нашего знаменательного события нашей выставки в наш адрес сегодня прозвучало достаточно много предложений уверен что в течение года возможность поставить точку для нашего праздника. ጢጃð <sweak>